Посыпались запчасти, я и думаю, что с него сыпется-то все. Weil sie eingefällt ist. Wie platt die sind. Наша реклама. Приезжайте в Карпрайс. Мы купим ваш старый автомобиль по отличной цене, и уже сегодня вы получите за него деньги. Да, вы не ослышались. Деньги сразу. Не теряйте время и записывайтесь на продажу. Ну вот тот козел.
нам еще дверь не сломать. Господи, об этом-то. А то дверь открывает, а там народ. И не хватало нам. Девочка! Отходи! Это не хочет. Все, это отрывается. Back it up real quick. Back it up real quick. Drive, hit it.